что мы здесь были кофе общались сейчас вышли здесь сейчас находится вот расположен олимпийский парк где собственно вот в 2000 точнее 1996 году когда были олимпийские игры летние в атланте взорвалась бомба вот где-то тут вот она взорвалась вот эти кирпичи можно было приобретать за 30 долларов и Оставить свое имя на этом кирпиче можно было. Таким образом они построили просто такую площадь из кирпичей. За 30 долларов за кирпичик началось. Так что сейчас мы направляемся в Олимпийский парк. Там погуляем. О, интересная вот такая лампочка. горит интересно, непонятно, это огонь, наверное, реальный. Да, смотри, кис, реальный огонь. Видишь, горит. И hey что здесь происходит? Мы одеваем здесь мы носочки. Мы одеваем носочки. Это же Реальный огонь, смотрите, вы А что это такое?